шашлыке. Но я как перелопатил весь интернет, и так как я люблю шашлык, люблю его готовить, люблю стоять в мангала, могу простоять сутки в мангала. Вот. И сказать, давайте еще я буду стоять. Я люблю это дело, я его чувствую не на уровне там, теорем, каких-то каких-то людей а просто сердце и я вам скажу так начнем с самого начала исследуя происхождение шашлыка это наверное самое спорное блюдо из всех блюд на всей земле Че это? Мясо. Давайте тогда переведем. Шашлы. Один из корней этого названия это шиш. Шиш это пика. Это шампур, штопа. И шашлык, дословный перевод, это что, про которое крутится. Там даже не говорится о мясе. И так как издревле все народы, возьмите там, вот ты у нас историк, я знаю самые древние народы, которые населяли нашу землю, это сарматы. Это те, которых я знаю. Может быть, есть еще. Ладно, да, да, да. И все народы самые-самые древние начинали кушать готовое, а не сырое мясо с помощью подобного действия брать мясо, нанизывать на что-то и крутить его над огнем или держать его над огнем. И это как бы идет э, спокон веков. То есть как только человек э, начал кушать мясо приготовлено, неважно, где, на какой части Земли, планеты он был рожден, этот принцип есть у всех. И потому э, масса народов говорит, что шашлык это их не Хорошо. Чтобы сильно глубоко не влазить, вот потому что про шашлык, конечно, как и про Библию, но про Библию больше, я могу рассказывать очень долго и много. Скажу так, что такое шашлык вообще? Вот давайте посмотрим на шашлык на душу. Вот есть слова, которые ассоциируются с разными вещами. Давайте вот ну, скучно плохо и хорошо вот шашлык никогда не ассоциируется со словом плохо в любых его интерпретациях каждый человек когда слышит слово шашлык ну как минимум он к нему равнодушен хотя ну не знаю я такого человека который был бы равнодушен это эм, тот человек который говорит что он вегетарианец но он все равно проходя мимо на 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 побережье Черного моря и слышит запах шашлыка вечерком, все равно проглатывает, проглатывает сухую, скупую вегетарианскую суну, но на характере проходит дальше. Нет людей равнодушных к данному блюду. Я понимаю, что есть больше, есть меньше. Есть и люди, которые не едят свинину, не едят баранину, едят только курочку. Но не важно. Если шашлык хорошо приготовлен, любой человек, проходя мимо, латает слюну. Однозначно. Я сделал мне неимоверную штуку. Я хотел еще приготовить вам сегодня челогач, но, видно, не судьба. Хорошо, в двух словах. Сейчас я буду говорить, потому что надо Я надеюсь, Сережа, ты это вырежешь. Сейчас не особо интересно, но для мальчиков, которые когда-то все-таки попробуют себя в роли манганщика на каком-то пикнике, знаете, как у нас пацаны вот это говорят? Вы сейчас меня послушаете, я вам расскажу, как мариновать мясо, какие, когда оно получается, когда не получается. И где-то через, в вашем случае, через лет 5, 5, может быть, больше 8, вы ребята... давай, давай, давай. придете... Мы здесь как раз всех обращаем в веру Иисуса Христа. И помню, подожди. Я вспомню, ты сильно хотел. Если вы хотите, я смогу. Да ну, посади с нами 15 минут ну. Да давай, пожалуйста. Последний, хорошо. Хорошо. Садись, я сейчас буду. Я как раз перехожу, особенно мужики приходя на пикник, там где там где нибудь на озере, на речке, в лесу, неважно, начиная делать шашлык, все становятся специалистами по шашлыку. Самый мой, мой лично нелюбимый момент, это когда я положил шампура с мясом, и там, если какая-то компания, они поговорили, потом подходит один, ну, да. Раз, отошел. Раз, отошел. Второй подходит такой. Я смотрю, Олег, а все нормально. Раз, отошел, третий. Я так со стороны просто наблюдаю, как они все так. И все знают, как готовить шашлык. Все мужики. А вы будете говорить, нам прочитали целую лекцию. Что вы мне рассказываете? Я знаю, а оттуда я, как, как поступать с мясом, как сделать, чтобы оно рассыпалось. Ты в моем сердце будешь жить очень долго. Да? Можно, но не сейчас.

Значит, я услышал правильный ответ, но не думал. Да. Кто-то из вас, а? Да. Знаешь, да. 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 Давай, да. То есть все думают, что маринад это основная его цель, это сделать его вкусным. Поверьте, я вчера на этой бочке готовил мясо, просто вот купил, заехал на рынок. Девчонки, намажьте его перцем и солью. Вот такие четыре полоски ребер и две полоски почерёканности. Они тут же намазали, через минут 20 я его кинул в эту бочку без ничего. И, <сосы> э -э и мясо было настолько идеальным, что вы даже не представляете. Стас, сейчас выгоню из класса. Очень вкусно.

Все на большую гору тоже не наваливайте. Не-не-не-не-не, вот не, мясо... да, да? все должно сниматься. А, снимается? Все снимается. того, а, чтобы Да если да, да, да. да. Кто мне назовет два значительных момента? Давайте тарелочки. Давид, скажи мне, слово, надевать, наживлять но на украинском языке, украинский, на украинский мол, На есть результаты, Наживлять нажимлять, нажимлять,

Момент одев, одевания мяса. А это классический момент. Я так так и не знаю. Не, не. Нет, нет, нет. Накладывайте тарелки. Да, но... не буду мешать. Поскольку... Да нет, нет не можно должны смотреть за то, Давай. чтобы они не, не заканчивались. Сильно большую гору тоже не наваливайте. Сейчас не, не, камп... не, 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 отдай, да, да? это все должно сниматься. А, снимается? все снимается, снимается а? да? Сережа, а где там Сюда. Кто мне назовет да, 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 два отличительных да, да. момента? Давайте тарелочки. Данильович, скажи мне слово надевать, наживлять, но на украинском языке. На украинский. На украинском... На наживлять, На наживлять. наживлять. На низ. На низ. Хорошо. Мы нанизуем мясо, чередующие мясо, клубчок, мясо, булька. Хорошо. Пожалуйста. мы не спешим Амстроны. Так, но при всем при этом я поставлю вам себе. Я поставлю плохие оценки, я буду ставить себе, вы помните, да? Хорошее вам. Мясо ни в коем случае не должно свисать. Когда вы закончили нанизывать шашлык на шампу, он должен быть идеальным. Вот вы его крутите, и у него нет такого, что раз, что-то свисло Я думаю, что смекалка и мелкая моторика поможет вам все эти кусочки надеть. Давай. Где музыкальное оформление? Блин, кто быстрее что? Сначала мясо потом. Конечно, первым идет мясо. Я сейчас подкручу да? ну, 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 фон. Сейчас Соня сделаем телефонную тетю она Извините. Э, смотримся сюда. Видите? <соцентрический фон> <соцентрический фон> смотри, <соцентрический фон> <соцентрический фон> смотри. А, <соцентрический фон> Ну, а такие маленькие, ты будешь Такие маленькие? Да, но и ты тоже был прав. Ты он надеваешь едет, его на мясо. на мясо. Вот так. Несколько вариантов. То есть вы можете сделать восьмерочку одеть, и он не будет... Потому что, как, как ты не будешь крутить, всегда он одним горелым книзу будет всегда свисать. Ты крутишь, а он все равно висит горелым книзу. Если ты не, не зафиксируешь, то смотри, что происходит. Видишь? Мясо крутится, а лук остается на месте. И здесь сгора, а здесь сгора. Нет, Галя, у вас Ну, у меня можно. Только кровать, все. Спасибо, Ну, так, я тебе скажу, ты Пост... Готовый шампурат складываем. Я по-моему, что-то Чего Не, я могу Да, да, из да. да. него. Нет, не так. А а не хорошо. Хорошо.

Надеваем на мясо на шампур. Продолжим э, легкий цехогляд. Смотрите, э, Чому в, в результате эволюции шампур дожил именно в таком виде? Я вам как мангачик хочу сказать, что это самый идеальный шампур который есть в человек, у человека. А, почему здесь деревянная ручка? Нет, вы не отвечаете. Это наливает, Красавчик. Дальше мы видим вот, вот такую спиральку. Для чого цього спіралька. Щоб щоб пере... І так що, що варіанти? варіанти? Щоб Він накриє мона, а потім переворочувався. Слава Ісусу Христу. Так. Віки слава. Да. Е... Це дозволяє... Починається і закачувати м'ясо. Всього м'ясому таким чином, як вам потрібно. Якщо б цієї спиральки не було, ви ставите м'ясо, допустимо, ще не готовою стороною куглям, а омраз вас змусить і А это спираль не дает перевернуть? можно вставлять в Девица, еще... Ну, как красиво, У мужчин есть такое поведение, что женская рука не должна прикасаться на одну сторону. Любой уважающий себя армянин никогда так не сделает. Потому что мясо моя структуру и определенную плотность. Это физика. Одевая шампур, когда срезано на одну сторону, шампур идет не прямо, а заходит вам в руку. Если вы проходите жилу, и она не проходит, и вы ее так протыкаете. Есть вероятность, что шампур пройдет не прямо через мясо, а начнет изменять свою траекторию. Я вам скажу, что так я раз в 10 точно прогрессию. Скажи, как шашлычник, шашлычник. Э, друзья, чье мясо, и есть шампура. Да. Кого а ждем? Работаем, работаем. И вот, еще на два шампура. Давайте. <говорит> да. Все. Я знаю, что ага. э, а. у молодых вст... людей да. очень хорошо получается поджигать то, что нельзя пожарить. Играть со спичками, когда они запрещают. Они В клубе кофе любым детям можно играть со спичками. Пожалуйста. Выходим на улицу. Мы позвонили, он перешел. Уже нет. Это Лизочка. Теперь

Кариночка, Щекотый, ты не забыл, что улица? делается, конечно, лучше общепринято, какое самое лучшее мясо общепринято. Понятно, что сколько людей, столько и мнений. Для лома? Э, нет, для шашлыка я сейчас опять вернулся, я хочу. Но самое лучшее, я говорю, свинина, свинина шашек. Но свинина э, шея не... для нас. Да, ну вообще общепринято во всем мире, по, так скажем, вот взяли по 100 человек, в каждой стране опросили, где шашлык пользуется спросом, выиграла баранка. አይ ጥሩ ነው